горбатый низ, да? Ну, положили уже, блядь, хер за стеки дней назад. Питание до Покровской администрации. Яка, блядь, проблема проложить, блядь, 50 метров по через эти шпали, блядь. Че на кого, блядь, вообще працюет, а вот, какая красная груша, что это может быть? Чего войска, блядь, в Москве объезжают, хер за кудою? Яка проблема вот тут? Положить его, блядь тут 100 метров. 100 метров проход. Покровская, блядь, администрация псевдовойскового. Это конкретно до вас. Чего вы на пидоров працюете? Они все там складные. Вот положили, понятно. Вот смотрите, сколько тут надо, блин, чтобы проложить на, на рельсах. Можливо, після после этого видео хоть начнет кто-то шевелиться, или вы уже в Лудовисе, сидите. то И вообще, на кого эта администрация работает?